О, мы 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 мы! Их там много у нас. Ну, <звук> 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 с детьми вообще? Трудно, как еще живется. Война, есть нечего. Ну а ваш поселок не обстреливали? Обстреливали. Нас... Ничего, сидели в подвалах. Здесь. Таким малышом? Ну а что при... приходится? Дома страшно. страшно сидеть. А дети, конечно, ничего не понимают, но как они это переживают? Боятся уже. Трусятся, когда начинают бомбить. Ни на каком официальном уровне никто ни слова не говорит о людях, которые придется пережить зиму в Донецке, в том числе и в бомбоубежище. Вот, поэтому, конечно, мы туда поехали не потому, что нам хотелось, а потому что мы не могли не поехать. И, конечно, мы туда еще не раз вернемся. Потому что одной такой поездкой проблему желания этих людей не решить. А вы сами видели, что там женщины и дети мы сегодня охватили три бомбоубежища. Сегодня у нас день бомбоубежищ. Два из них находятся в Петровском районе. Одно на известном микрорайоне Трудовские, который является самым обстреливаемым. Мы приехали через час после последнего обстрела туда, там нет электричества. Привезли туда помощь, продукты питания, консервы, которые не требуют готовки, поскольку людям очень тяжело там готовить в таких условиях. Также были в бомбоубежище на самой Петровке. Сейчас находимся на шахте Лидийской, где тоже находится бомбоубежище. Скажи, Саша, а как зовут твою куклу? Здоровые мужики стоят за полком. Маша. Маша. А там же Ахметовскую дают. Там... Пожалуйста, пускайте смотреть. Вот такой быт.

Ну, не постоянно же здесь ходят? Постоянно, да, не Некоторые да. вообще постоянно они люди, которые вот, есть дома пострадавшие. Здесь что у вас совсем маленькие ребенок, да, Вот туда. А сейчас он где на улице? Да, он, мама держит сестра. такое? Ну, тут они делают из квильного. где ваша картина? Покажите. Есть? Нет, туда давайте не маленькую делаем, а она. две большие mm. у нас есть. Ну, это открытки? Нет, Нет это, это просто мы занимаемся, а не делаем. Они красиво делают. В школу не ходите? Нет. Не страшно? Не страшно. страшно уже. Часто бомбят вас. Uh -huh. А много тут деток еще. Да. Привет, как тебя зовут? Скажите, еще не говорю, как меня зовут. Молчит. А в целом, ну, как у вас стоят э, дела с лекарствами? Хватает или надо что-то сейчас, сейчас, особо остро? Для меня, да, желательно бы, и так для каждого. Ну, самые такие необходимые, можете назвать название, что вам нужно? Ну. Мне мужу шикалка нужна. Вот он шикается. Угу. Это, это ездила, брала в аптеке сердечко вот сколько тебе лет пять у тебя есть подружки есть но ну, они поуехали вот так а сама осталась с мамой и с Лизой а расскажи о Лизе Ну а что тут рассказать Это твоя сестричка Скок, лет. Сколько я лет? Э -э -э, годик. Угу. И как часто вы бываете на улице? Да. Когда тихо. А как ты играешь на улице? С кем ты проводишь время? Когда с собачками, когда с игрушкой с какой-то. Когда как?